быстро поднимай. Это как он упал? Ну, Поля пошла, и ветер подул, и она упала. На улице идет такая вот метель, а мы едем в магазин, чтобы купить детали для нашего камина. Сегодня будем делать камин. Всем привет! Сегодня мы будем делать камин. Вот такие у нас есть две коробки. Вот такие две. И обои вот такие. В форме кирпича. Кирпичи даже настоящие. Да. Так, сначала надо свечи. Не знаю. Давай папа нам будет помогать. Я не знаю, как. Подсыти конфеты. Сейчас я беру. Надо сточь как-то. Нога. Пука-пука-пука-пука. Мой артист. Ого, какие свечи. Как настоящие. Такие свечки, как настоящие. Включается, выключается. Красота. Очень красиво. Прям как настоящий. Почем помочь? Не могу с этого артиста. Артурчик, а мы делаем камин. Посмотри, какой красивый будет камин. Держит. Молодец. Главное, хороший пример подать. Уже 30 ровно отпускай. Папа, а без... Пятница, воскресенье, суббота. 30. Я помню вот такую точь-точь линейку. Знаешь, папа?
Я стала нет, пенопластовый. Массаж смоком. Нога. Папа, папа, а ты потом оставишь такой домик? Эй, не гоняй мои снежинки красивые. Давай. Пусть так офигеть. Клёво говорится, чтобы хорошо себя быстро клёво забудет. Салют. Заплют, понятно, заплют. Нет, салют. Конечно, а соплю-то бывает? Не бывает. Пока. Смотрите. Мальчик, красили? Запляться. Потому что... Я буду лечить голову вдруг прилетите. Вот прилетел. Нормально я прилетел. А вот так еще лучше. А вот так. Вот так совсем. Пора клеить наш камин. Особенно на багажник. Пока лошадь не мешаешь, да?
Mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, Mom, we're gonna be alright. Dry those eyes. Are you ready? Watch this. I wanna hear you sing it. Hey, Mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Mom, we're gonna be Дай. Напиши, кто ты. Посмотри, как все клеит. Are you ready? Вот такой у нас камин вышел. Такие свечки красивые, как настоящие. Поставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Полина Шоу. Всем пока! Он забоится. Watch this. I wanna hear you sing it. Hey, Mama, don't stress your